Ну, вы знаете, э, рост цен на сегодняшний день я не могу прогнозировать э, цены на подуборку, потому что э, значительная часть минер... э, горючих смазочных материалов используется при уборке. Вот. Но на сегодняшний день особого влияния на пассивную э, кампанию, э, повышение, незначительное повышение, а именно я говорю о 7% на, диз... на дизельное топливо, это за сна... период с начала года и 14% на бензин. Особого влияния она не оказала. То есть сумма, которую обычно тратят э, аграрии на э, горюче-смазочные материалы под пассивную э, компанию, она увеличилась в принципе около 2%. Если так суммарно, если с томовством выражения, то около 100 миллионов гривен. Вот. И еще раз но помимо этих факторов э, значительно более влиятельны это очень плохая перезимовка озимых а культур, особенно пшеницы, которая увеличит себестоимость. И второе, это увеличение нормативной оценочной стоимости земли. Вот. Это два фактора, которые будут значительно увеличивать себестоимость именно затраты на гектар. А вот после уборки урожая, какая будет урожайность, от этого будет зависеть уже себестоимость, значительным образом будет влиять и урожайность. Продолжение